На этих дюнах, под этим небом, наша давным-давно началась судьба. С пылью дорог изгнания и с горьким хлебом. Впрочем, за это тоже тадар раба. Сколько утраты горя и лихолетий, скоро удастся нам подвести итог. Снова нам из всех песочных часов на свете кто-то сюда веками свозил песок. Помни, из всех песочных часов на свете кто-то сюда веками свозил песок. По горной царственной дороге вхожу в родной Иерусалим, и на святом его пороге стою смущен и невредим. Меня встречает гул знакомый, на площадях обычный торг. Ведет толпа, она здесь дома, и чужд ей путников восторг. В Иерусалиме вечная жара, лишь в двориках скрывается прохлада. Так близко здесь от рая и от ада, неотделимы завтра и вчера. Жемчужиной сверкая на холмах, живет своею жизнью вечный город. Он очень стар и вечно очень молод, сокровище в божественных руках. Твоих камней, Иерусалим, я слышу мудрое молчание. В них стон, молитва, причитание всех, кем ты был боготворим. Пьянит прозрачный воздух горный и сосен аромат. Под звон колоколов на город спускается закат. Тревогой неизбывной ночь полна. В холодной тишине лишь ветра всплески. Спит вечный город, белая луна сквозь бежевые смотрит занавески. Иерусалим намерен отоспаться, и замирает музыка дорог, и небо словно черепаший панцирь накрыло город вдоль и поперек. Как радостно звучит он на иврите: Иерушалаим. Но в имени его есть что-то от трагических событий и боль потерь, и славы торжество.
На город сверху звезды смотрят строго глазами близких, кто покинул нас, и даже все неверящие в Бога в минуты эти слышат Божий глаз. Подойду к стене, загляну в себя, попрошу того, без чего нельзя, и пойму, что не все вокруг суета-сует. Мне бы дух впитать, мне бы свет вдохнуть, и вот-вот откроет мне жизнь и суть этот город, которому равного в мире нет. Солнце белое на белом небе, белые дома не бросают тени. Я тебя не знаю так, как знают сосны, я тебя не знаю так, как знает ветер. Испещренный камень и созвездие в лете, прихожу к тебе тихо, помолюсь. Я здесь не живу, полюбить боюсь. Немало встречал я в Израиле лиц с глазами то мучениц, то озорниц, с улыбкой Эстер и печалью Рахили, как будто сошли они с древних страниц и светом добра мою жизнь озарили. Сладкое время, глядишь, обернется копейкою, кровью и порохом тянет от близких границ. Смуглая сабра с оружием, с тоненькой шейкою, юной хозяйкой глядит из-под черных ресниц. Как ты стоишь, как приклада рукою касаешься, в темно-зеленую курточку облачена, знак неспроста предо мною возникли хозяюшка, те фронтовые, иные мои времена. Ах, война, что ж ты подлая сделала? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы свидетели. Может быть, наша судьба, как расхожие денежки, что на ладонях чужих обреченно дрожат. Вот и кричу не в попад: до свидания, девочки, выбора нет. До свидания, постарайтесь, девочки, вернуться. Девочки,
постарайтесь вернуться назад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Мой сын, не знающий еврейского языка, говорит: поставить бы шин на окно поближе к солнцу, выросли бы из трех ее бутонов цветы: свет, мир, звезда. Старые друзья мои, откликнитесь. Сколько б ни легло между нами лет, связаны невидимыми нитями памяти одной среди сует. Что с того, что нити эти призрачные, даже оборвались кое-где? Не нужны мне старой дружбы признаки лунной дорожки на воде. Только всплеском на недвижной глади лет звонок, а может, письмецо, и возникнет, как строка в тетради, юности забытое лицо. В Иерусалиме первый снег, побелели улочки крутые, зонтики распахнуты у всех, красные, светло-голубые. Наша жизнь разбита пополам, да напрасно счет вести обидам. Каждому воздастся по делам, грустным и счастливым, и забытым. И когда ударит главный час, и начнется наших душ поверх, лишь бы только ни в одном из нас прожитое нами не померкло, потому и сыплет первый снег. В Иерусалиме небо близко, может быть, и короток наш век, но его не вычеркнуть из списка. Со времен древнейших и поныне иудеи, встретясь, говорят: в будущем году в Иерусалиме, и на небо обращают взгляд. На какой земле бы мы ни жили, всех нас породнил Иерусалим. Близкие друг другу или чужие, не судьбою, так душою с ним. Каргашу крейка, вен покедет гаргабайт, байрга атика. Оба морота шерва села.
Алло, лехо, ширай, ани.